будем восстанавливать свою бронхолегочно-лимфатическую систему. Для этого существует совершенно четкий алгоритм. Причины это психология, неправильная еда, неправильная вода, загрязненная экологическая обстановка, какие-то АБВГД у каждого по-разному, у кого-то и то, и другое, и третье. Да? Плюс еще работа в загрязненном помещении, плюс еще дома грибок, плюс еще там в саду какие-нибудь химикаты там или еще что-нибудь, плюс еще работа связана с цементом. Или в библиотеке, например, человек работает, да, вредные условия труда, запыленные. Да? У каждого своя причина. Но даже если запыленные условия труда, то при отсутствии грибов, вирусов, бактерий и всяких лишних паразитов легкие просто будут очищаться. Подышал человек, очистился, подышал, очистился. Но если все возникло, то да. Поэтому с психологической точки зрения нужен план. Значит, психология на бронхи сильного действия не оказывает. Если вы, так сказать, психология оказывает действие на вредные привычки, вот на этом мысли, да? Потому что нервничаете, вы не нервничаете. Если у вас хронический бронхит, курильщика, хоть вы в идеально спокойном состоянии, вы утром будете вставать и отхаркивать, выплевывать полстакана мокроты. Поэтому на сердце, да, на другие органы, да, там, например, там, на репродуктивную систему. А вот на легкие это надежная, супермощная выделительная система. Поэтому никаким стрессом человека до приступа кашля, такого вот объективного, обструктивного, не доведешь. Еда. Что делаем по поводу еды? Нам надо сколько вешать в граммах, да? Поэтому с едой надо разбираться. Итак, давайте напишем принципы питания при бронхолегочной хронической патологии. Хроническая патология – это бронхиты обструктивные у детей, бронхиальная астма, все, что касается туберкулез, все сюда относится. Мы сейчас не делим по возбудителю, мы его не знаем. Просто человек кашляет, просто у него температура, просто у него одышка периодически, он периодически мокроту отплевывает. Даже если это еще не бронхит, а хронический ларинго, трахея, фарингит, там, нам это все равно, это хронический гайморит, это хронические там, фарингиты, синуситы, фронтиты. Нам без разницы, у нас все будет едино. Итак, продукты, которые надо исключить. Первое. Продукты, которые образуют слизь. Абсолютно точно. Какие продукты образуют слизь? Так, картошка, сахар, дрожжи, молоко. Да, ну мука, по сути дела, да? Хлеб дрожжевой. Все, что связано с желатином. Все, что связано с мукой. Все, что связано с большим количеством белка, то есть мяса. Если у человека постоянно идет бронхолегочный отхаркивающий синдром, то легкие забиваются в основном белками всегда. Они не забиваются ни углеводами, ни жирами, они забиваются в основном белками. То есть мокрота – это абсолютно белковая структура. Еще. Давайте. Мороженое можно, все, что касается? Нет. Особенно если ребенок. А йогурт? Ну, йогурту молочной кислотой можно. Вот я, например, очень часто вижу детей, ну, например, с бронхиальной астмой, которым дают мороженое. Им сразу нельзя сахар, им сразу нельзя молоко, и им сразу нельзя холодное. То есть, если ребенок с бронхиальной астмой, с хроническим бронхитом поел мороженого, обязательно будет обострение. Ну, сыры как-то еще более-менее. Значит, нежелательно экзотические варенье, то есть клубника и все такое прочее, потому что вызовите аллергизацию.
Нежелательно помидоры, потому что они тоже аллергизируют организм. Полностью исключаются шипучие напитки и нежелательно вся соя. То есть это какао. Если ребенка с хроническим астматоидным бронхитом кормить какао, например, хотя какао является само по себе хорошим продуктом, но не для бронхолегочников. Им надо вода, чай и щелочные напитки. Потому что какао это очень кислый. То есть бронхи надо ощелачивать. Потому что мокрота кислая, она запекается. Вспомните, что вам бабушка давала, когда вы не могли покашлять в детстве, да? Молоко с медом или боржоми, без газов, в горячем виде, или молоко с содой еще к тому же. Поэтому все, что является кисло-белковым, например, то же самое какао, например, какао с молоком, для ребенка с бронхолегочной патологией, просто непригодно. Потому что он будет с этого какао с молоком, потом вам через 2, через 3, через 4 часа давать приступы, одышку и так далее. Ему можно чай с вареньем, на худой конец, с брусничным, да? А еще лучше, если это вода будет, с коралловым порошком. То есть мгновенно пойдет. Если вы хотите снять приступ бронхиальной астмы, стакан горячей воды с коралловым порошком через каждые 2-3 минуты глоток снимает любой приступ бронхиальной астмы. Но стакан может не помочь, нужно пол-литра. Это может быть микровитрин, это может быть гидросель. То есть это горячее щелочное питье. Это на 200 пучков лучше, чем боржоми. Потому что боржоми вы натурального нигде не возьмете. Вы возьмете только смесь магнезии, кальция, там, соды, ну вот каких-то гидрокарбонатов. А здесь все-таки органический кальций. Кальций должен проникнуть внутрь, в кровь. Он должен ощелочить эту кровь. Должно произойти омыливание слизи, разжижение и облегчение ее отхаркивания. Понятно, да? Итак, еда. Убираем вредные продукты. Вот у нас в чистом виде бронхолегочный синдром. Все остальные органы нормальные. Мы всегда берем в чистом виде, да? Добавляем хорошую еду. Какая еда у нас хорошая? Для бронхов. Итак, принцип питания. Принцип питания. Существует мощный глобальный принцип питания при хронических бронхолегочных вирусно-бактериально-грибковых, но в основном бактериально-грибково-паразитарных инфекциях. Какой этот принцип? Ощелачивание мы уже сказали. Думаем дальше. Меньше еды, больше слов? Нет. Усвояемое, хорошее, натуральное, отлично. Не то. Еще. Клетчатка нужна. Клетчатка. Первый принцип. Клетчатка. Большое количество клетчатки. Вопрос, для чего? Для того, чтобы клетчатка в организме адсорбировала на себя. Причем это пока не порошок Коловады, это пока не активированный уголь, это просто еда. Ребенок, который страдает хроническим бронхолегочным заболеванием, обструктивным бронхитом или взрослый, любой человек, он должен получать большое количество клетчатки. Запишите, капуста, кабачки, тыква, рисуйте кругами, потому что если вы в столбик напишете, у вас модели не получится. Все, что в столбик, организм не воспринимает. Мне, конечно, не очень хочется писать. Тот, кто привыкнет работать на кругах, тот очень в памяти навсегда останется, что называется. Итак, клетчатка, капуста, кабачки. Например, вы делаете оладьи. Мы записали мука, сахар, нежелательно, да? Но если у вас в оладьях 70% кабачков, 20% тыквы и 10% муки, то такие оладьи можно. Понятно? Потому что вы же ребенка не уберете вообще с белков, потому что он должен что-то получать растительное. Понятно, да? Это может быть капустные оладьи, это может быть капустные там драники, это могут быть, но не картофельные. Понятно, да? Вот это очень важно. Чем вы будете ребенка кормить? От капусты никогда не будет слизи. И от кабачка тоже.
Дальше. Каши. Особенно с грубой клетчаткой. Перловка, гречка, проса, пшено. Каши должны быть, первое, на воде. И второе, они должны быть обязательно со сливочным маслом. Хорошим, либо с хорошим растительным. В-третьих, они должны быть меньше сладкие, а больше соленые. Потому что сладкая каша, вот я, например, люблю рисовую кашу с молоком. Но если ребенку с бронхиальной астмой вы будете давать рисовую кашу с молоком и с сахаром, то он у вас болеет постоянно. А если вы будете давать ему пшеную кашу без молока, с растительным маслом и с солью, там может быть даже и курага, пожалуйста, изюм, там может быть там груша, яблоко, сливы, что угодно, там может быть клюква, брусника, но это будет больше соленое. Чуть-чуть сахарочку там может быть, безусловно, да? То это будет совершенно разные варианты. Хотя каша является кислой и в том и в другом виде. То есть она не ведет к ощелачиванию, да? Дальше. Овощные супы. Основное питание. Это щи, это борщи, это любые овощные супы, включая щавель, все, что хотите. Винегреты, пожалуйста. Это зелень любая. Картошку можно в суп класть. Речь идет о картофельном пюре с жареной картошкой, но в суп можно класть. Значит, зелень, овощи, тушеные овощи. Любые. Кабачки, баклажаны, фасоль можно в небольшом количестве. Хотя все это кислые продукты. Но это не самое главное. Лук, безусловно, можно. Чеснок, безусловно, можно. Основной принцип питания при бронхитах должен быть А, Б, В, Г, Д. Бактериально-грибковый. Все продукты, которые мы с вами переписывали, как бактериально-грибковые, лук, чеснок, перец. Ребенку сильно как бы не дашь, но что-то можно. Горчица там, в легкую в какую-то, да? Значит, а взрослый должен просто себе организовать А, Б, В, Г, Д питание. Потому что идет гнилостный, бродильный, диспептический процесс в кишечнике, в котором развиваются бактерии, грибы и все такое прочее. Если их кормить мукой, сахаром, всем таким пышным, то там будет образовываться их большое количество, и они все пойдут через бронхи, потому что путь у них уже известен. Они уже пойдут четко в направлении легких, уже канал пробит. И они уже не будут выделяться через кишечник. Если неправильно кормить бронхолегочного больного, то вы усугубите это многократно. И никакие не пищевые добавки ничего вас не спасет. Вы будете через кишечник выводить в легкие, через лимфу огромное количество еды. Поэтому А, Б, В, Г, Д питание. Обязательно должны быть фрукты. Идеальный вариант, если это будут сухофрукты с клетчаткой. Идеальный вариант. Сухофрукты с клетчаткой. Это чернослив, это курага. Обязательно должно быть растительное масло. Энергия. Вот так прям поставьте энергия и поставьте 3 восклицательных знака. Если нет аллергии, то это обязательно мед. То есть принципы. Питание должно быть энергетическим, питание должно быть антибактериально-грибковым, вирусное здесь не подходит, да, и гельминтным. То есть, если ребенок, то он должен получать тыквенные семечки обязательно. То, что мы с вами уже говорили много раз. Возьмите по паразитам диск, потому что мы эти диски не будем бесконечно печатать. Следующий блок. Вода. Итак, мы разобрались с едой, да? Мы разберем сейчас еще с нутрицептиками, потому что мы из них будем составлять программы.
Но следующий блок у нас идет вода. Если у человека бронхолегочное заболевание, то он должен пить принципиально 2 вида напитков. 2. Первый напиток должен быть щелочной и водный, и он должен быть между едой. Натощак. В количестве не менее литра. Через легкие мы теряем огромное количество воды. И когда у человека кашель с постоянной мокротой, он откашливает достаточно много. Да. Тем более разжижать надо мокроту, чтобы она облегчалась выделением. Да? Это первый признак. Между едой мы пьем чистую, горячую, хорошую воду с микрогидрином, с кораллом, с гидроцелем. Во время еды мы пьем горячую воду с кислыми, антибактериально, антигрибковыми продуктами и травами. Да, не меньше. 60 не меньше. Но не больше. Больше не надо, потому что в желудке 40, пока дойдет, будет уже 50, и в принципе нормально. Но если вы, например, в горячий желудок, в котором 40, кладете холодный клюквенный морс, в котором 15, то у вас и желудок остановится, и пищеварение замедлится, и все это. При бронхолегочных заболеваниях пищеварение надо вывести в идеальную форму. Просто пищеварение должно быть как часы. Что касается продуктов, это клюква, это рябина, это брусника, это крыжовник, это калина, это шиповник, это подсоединение всевозможных трав. Например, мне очень нравится армянская культура. Трава, богородская трава, чебрец. То есть они просто не пьют черную заварку. У них чай все время с чебрецом. Чебрец это великолепная бронхолегочная трава. То есть у нас из 50 трав, ну минимум 10 являются мощнейшими бронхолегочными. Это мать-мачеха, это подорожник, это вот чебрец, богородская трава, да? Но мать-мачеху пить не будете постоянно, потому что это как бы не пищевой продукт, это лечебный продукт. А вот чебрец, чай с чебрецом можно пить постоянно. Просто, если так сказали слово бронхит, все, это значит, что вместо заварки вы чуть-чуть кладете заварки, черное, зеленое, любой какой хотите, и 90% вы кладете травы чебреца. Это просто должен быть, ну, я скажу так, по жизненным показаниям. Потому что мощнейшее антибактериальное, антисептическое, антигрибковое действие у богородской травы. И она просто вкусная. То есть она элементарно вкусная. Сюда не идет мята, товарищи. Потому что говорит, я пью чай с травами. Какое тебе заболевание? Бронхит. Ну а что ты пьешь мяту? Мята, если бы у тебя был половой гигантизм, вот тогда бы пил. А при бронхите она вообще в другую сторону. С мятой можно только успокоиться, расслабиться и лечь спать. Имбирь, совершенно правильная добавка. Имбирь это, ну, просто космос. Просто космос. Мощнейший антисептик, противовирусный, противогрибковый, противобактериальный, разогревающий, иммуностимулирующий. Чай с имбирем. Вообще великолепная вещь. Пихта, хвоя, сосна, то есть березовые почки. Вот варите просто чай, положили туда там 5 березовых почек. И получите все смолы, и получите все это. То есть никто вас не призывает заниматься глубоко фитотерапией, но при бронхолегочных синдромах это все уже отрепетировано на 100 шагов вперед. Открыли любые бронхолегочные травы, выбрали, посмотрели, что вам нравится, и у вас чай, вместо чая это у вас лечебный отвар трав. Но пить его надо в основном во время еды. Потому что если вы будете пить его натощак, на ночь, там еще куда-то, не надо ночью отхаркивать, ночью человек должен спать. Поэтому на ночь выпиваете стакан воды просто нормальной, горячей, с медом. Успокаивайтесь и ложитесь спать. С имбирем, пожалуйста. Да. Получится антибактериальный вариант. Имбирь, мускат и гвоздика. То есть, но мы с вами уже переписали 50. Да? На холодильнике должны висеть. У кого висит на холодильнике? Ну ждите, когда бронхит навалится, да? Дети практически у всех кашляют. Сейчас посмотреть на детей просто ужас. Сопли по колено. Даже ниже. Даже ниже. Водка с чебрецом. Ну хорошо, пейте. Каплями. Ну, в чай каплями.
Любые бальзамы, да хоть шведская горечь, что хотите, но бронхолегочным отхаркивающим действием все обладает. Теперь нутрицептики. На первом месте по полезности стоит солодка. Кстати, чай с солодкой просто можно пить. На втором месте по полезности стоит чай из коры муравьиного дерева. Чай с медом, с малиной, с лимоном, кора с имбирем. В горячем виде, на ночь, она патагонная, мочегонная, желчегонная, иммуностимулирующая, отхаркивающая, антисептическая, бронхоспазмолитическая. У нее 150 действий на легкие. Ну, взяли 2 капсулы на 300 грамм и на ночь. Ну, понимаете, это должно быть вкусно. Если вы пьете кору муравьиного дерева как препарат, глотнули там, запили где-то там холодной воды в подворотне, то есть вы никакого кайфа не получите. А если вы научитесь этот чай делать, он вкусный на самом деле. И когда человек болеет, особенно когда у него бронхолегочный, после этого сразу начинается отхаркивание мокроты. Дальше, микрогидрин. От 1 капсулы до 6-8 капсул в день. Лучше в горячей воде. Лучше маленькими глоточками. Растворять, да. Микрогидрин может снять любой приступ бронхита. Вот, например, человек кашляет. 3 капсулы, 5 микрогидрина. Вот это лучшая реклама нашему продукту. Кальций коралловый. Кальций. И коралловый, и жевательный, и мэджик. Вот прям пишите все 3 кальция. Потому что ощелачивание – это основа выхода мокроты. Коралловый кальций, кальций мэджик и кальций жевательный. А дальше пошли, а? Не надо. Вот сюда не надо. Это следующая серия. Это следующая серия. Суставы не прокашляете. Кальций мэджик, жевательный кальций и коралл. Значит, коралл, не называйте коралл коралловым кальцием. Коралл-майн – это композиция щелочных минералов. То есть это гораздо глубже и гораздо шире, чем просто кальций. Там и кальций, и магний, и натрий, и вообще все, что надо. Дальше ферменты, ассимилятор. Мокроту надо разжижать. У нас в аллопатической медицине всегда даем ферменты. АЦЦ, хемотрипсины, трипсины. То есть мы постоянно назначаем детям, взрослым без разницы для облегчения отхаркивания мокроты. Представьте себе, что мокрота грибковая тянется просто кусками. Одна за другой по изданию, да? Ее никогда не поднимешь с пяток до легких. Ее надо все время расщеплять. Да. Особенно если белая мокрота, особенно если белая грибковая, то есть она вообще ее невозможно отхаркнуть. У человека уже глаза на лоб пошли, у него уже просто вообще, весь он задыхается, он никак не может отхаркнуть ничего. То есть с ассимилятором это все просто. Пищеварительная формула. Ферменты плюс бактерии. Папайя. И дигистериум. Вот обратите внимание, острые заболевания, это острые заболевания. Мы не принимаем ферменты в острой стадии. Почему? Не потому что ферменты, потому что нам не нужно в острой стадии принимать ферменты. Там и так все течет, все разжижено, все. А в хронической стадии воды уже нету. И поэтому разжижать надо достаточно методично. Когда вот лучше? Во время еды? Лучше всегда, и на ночь, и во время еды, и вместо еды, и во время приступа. То есть, что толку пить просто микрогидрин? Выпили стакан микрогидрина и стакан ассимилятора, разбавленного с водой. Получится 2 стакана, пол-литра воды, микрогидрин с ассимилятором, ощелачивание, растворение, облегчение. А если еще солодки пару таблеток выпили, то еще и мокрота двинется. То есть она начнет. Единственное, что когда мокрота подходит к бронхам, возникает небольшой приступ как бы затрудненного дыхания. Но его надо преодолеть. Во-первых, не надо суетиться, не надо бояться, не надо выделять адреналин, чтобы спасать сосудов. Почему я говорю, что начинать надо с психологии при аллергических заболеваниях, да? На самом деле это страшно, когда ты задыхаешься. Потому что как только мозг начинает испытывать гипоксию, это признаки смерти. То есть это маленькая смерть мозга. И вы должны четко совершенно понимать, что у человека желание брызнуть астмопентом, аллопентом и всем, чем там мы рекомендуем, да, оно просто на уровне страха выживания.
Поэтому это очень серьезная вещь. То есть человек боится задохнуться, это совершенно реальный животный страх. И люди с аллергическими заболеваниями, вы же понимаете, что, если даже у человека нога, там, я не знаю, отгнила, ему ногу отрежут, и он не умрет. А если у него бронхи находятся в спазме, он реально задыхается. Просто реально, конкретно он может взять и задохнуться. Дальше. Лакс-Маркс. Лакс-Маркс является не только средством для похудения или очищения. Это одно из отличных бронхолегочных очистителей. Сбор номер 3. Сбор номер 3. Это типичные бронхолегочные травы. Прекрасная причем. Подобранная композиция. Альберт Зер, просто очень хороший фитотерапевт. То есть у него и почечный сбор. Вот эти вот сборы 11, которые у нас есть. Дыхательный сбор, особенно в каплях, был просто великолепный. То есть, честно. Прям 3 восклицательных знака поставьте. Ежедневный фитонцид. Если у человека в кишечнике гниет, бродит, бурлит, не переваривается, желчь не отделяется, санация не происходит, хронические запоры, всегда будет бронхолегочная патология. Всегда. То есть, если человек в кишечнике имеет бардак, вторая стадия – это легкие. И грибок, и паразиты, и бактерии идут напрямую в кишечник. Значит, в кишечнике есть одна особенность, очень важная. Вот желудок, вот кишечник, вот он пошел вверх. Вот здесь находится слепая кишка, аппендицит. Кстати, аппендицит сейчас вывели самые последние данные. Очень сильно зависит от экологии. Очень сильно. Исследовали около 1000 человек, в экологически неблагоприятных районах, практически у всех удален аппендицит. То есть говорят теперь, вот сейчас прям новая версия появилась, что это детектор экологической чистоты. Дальше кишечник поднимается вверх. Восходящая кишка, поперечная, ободочная. И вот отсюда идет нисходящая кишка, сигмовидная, и переходит в прямую кишку. Вот здесь лежит печень, здесь лежит поджелудочная, под желудком, и сверху на ней нависает желудок. Так вот, отсюда, вот из этого отдела, вся кровь венозная отходит через печень, и в печени очищается. А вот отсюда венозная кровь напрямую идет в легкие. Потому что вот этот вот отдел супер грязный. И если кровь венозную с него завернуть на печень, то печень сядет. То есть вот этот вот сброс аварийный, вот здесь вот гнилостные вот эти процессы, нисходящие в кишке, прямо идут сразу в бронхи на них. На самом деле, вот эти бронхолегочные все заболевания, это затруднение оттока лимфы, затруднение оттока крови, нарушенная микроциркуляция. Во лбу, значит, во лбу, в носу, значит, в носу, в миндалинах, значит, в миндалинах. И никакие, скажем так, панацеи, кроме личного иммунитета, кроме неслизеобразующих продуктов, кроме чистого кишечника, кроме хорошей микроциркуляции во всех внутренних органах, кроме хорошей дыхательной процедуры, потому что вот я достаточно осторожно отношусь к дыхательным гимнастикам. Вот, у животных нет дыхательной гимнастики. Если оно быстро бежит, значит оно сильно дышит. Можно, конечно, встать и делать так дышать, по-разному, да? Можно просто работать. Когда вы будете дышать так, как Бог, что называется, научил. Сильнее будете работать, сильнее будете дышать. Надо задержать дыхание, задержите. То есть надо все это производить в физиологических условиях. Потому что пролог в одну сторону, бутейка, стрельника там в другую сторону и так далее. Все говорят, вы неправильно дышите. Что такое неправильно дышите? Человек дышит на автопилоте. И в любую свою минуту он дышит правильно.
Потому что если у него такой дыхательный ритм, он дышит правильно, он не может неправильно дышать. Если бы он неправильно дышал, он давно умер. Другое дело, никто не подразумевал, что у него слизью будет все забито там глистами, всякими паразитами и грибами, да? Нельзя задерживать дыхание. Нельзя, конечно, можно тренировать. И йоги действительно это делают полное, неполное дыхание. Но цель одна – улучшить микроциркуляцию. Потому что я разбиралась со всеми дыхательными гимнастиками. Разбиралась прямо вот с держателями метода. Я говорю, что вы делаете? Вот мы легкие прочищаем. Да вообще легкие там, вообще не про легкие есть вопрос. Когда человек задерживает дыхание, он меняет кислотно-щелочное равновесие крови. Когда он усиливает дыхание, он меняет кислотно-щелочное. То есть мы дальше пойдем вглубь. Дыхательная гимнастика на легкие не направлена. Она направлена на качество, количество крови, на качество, на кислотно-щелочной баланс. А в этом, к сожалению, ничего не понимаю. Кстати, туберкулез можно излечить нашими продуктами? Можно. Можно. И у нас есть случаи. Но это большие дозы коры муравьиного дерева. Это жир печени акулы. Это лецитин большими дозами. Это все наши жирные продукты. Все, что жирное есть, да? Это солодка отхаркивающая. Это цинк, селен, это иммуне. Это огромное количество аминокислот, спирулина, что называется, с утра до ночи. Это 30-40 капсул в день. Ну, плюс еще те антибиотики, которые назначил врач. Это защита печени, это артишок, это люцерна. То есть на клеточном питании можно любую дырку в легких регенерировать. Просто так пить тибазид, тубазид, ну и там следующее поколение, печень посыпется, почки посыпятся, поджелудочная железа, центральная нервная система разрушится, и все будет то же самое. Поэтому образ жизни при бронхолегочных, ОРВИ, ОРЗ, респираторных синдромах образ жизни. Осмысленный, осознанный. Потому что ни одно заболевание не устоит перед образом жизни. Все. И воля к победе. То есть мощная воля к победе. То есть природа может все.